Наша очередная прогулка в пустыню. Сегодня большой отлив. И мы идем в пустыню уже с намерением пожечь нормальный костер, когда стемнеет. С нами еще идет друг ребят. Идем мы туда, в горы. И палочки, да, Макс, тоже помогает нести. Максюха, молодец. Мы начинаем подниматься опять в гору, в пустыне. Взяли чуть-чуть палочек. Сегодня мы решили подольше посидеть у костра, чтобы дождаться темноты и звезды посмотреть. Да. Хочешь еще раз ходить? Воробаю. Да. Конечно. Макс, он уже вперед убежал. Блин, я хочу. Вон люди еще тоже идут сегодня. Барабан, медитировать, побомбить. Все, добрались мы до нашего места. Тут даже никто ничего не делал. Даже море видно. С того момента. Конечно, видно. Макс вот там где-то лазит. Мама где-то спит. Мама где-то спит. Разложились вот так вот. Где Максик? Максик бежит. Смотри, мы тебя расстелили. Ложись. Отдыхай. Ложись, ложись. Хватит! Хорошо! Эхо! А вот там внизу море. Эхо! И горы. А потом идет преломление света. Начала разжигать костер, потому что уже солнце совсем скрылось. Море из синего, посмотрите, стало фиолетовым. Вам плохо видно, а мне видно хорошо. Не знаю, если выключить свет. О, без света тоже хорошо видно. Пить хочешь? У тебя есть своя бутылочка. Где твоя бутылочка? Сзади, сзади. Где твоя бутылочка, зайчик? Вот она, твоя бутылочка. А дети где-то там за горой. А вот там уже луну видно. Месяцем сегодня луна. Вот они, детки. Тима, Лёша и Лео с нами, друг их. Макс, ты пойдешь с ними бегать? Беги с ними скорей. Беги давай. Сегодня мы с собой взяли ковер, валяемся на ковре. Куда лезет-то? Лёш, посмотри Максима, он куда-то лезет вообще нереально, потом как покатится. Вон. Подстрахуем. Нормально. Как слазить-то будет потом? Меня вот это волнует. Дети высоко забрались. Максик залез сам. Максик, привет! Ты так высоко залез, Максимка! Лёшка, как слазить будете? Можете его тоже скатить с горки. Вот там. Лёх, давай. Ой, попа-то от шорт ничего не останется. Я не попу. На картон. На картонку взять. Тима, можно же на картонке кататься. Вот, мы зажгли костер. Сидим у костра. Просто не видно чуть-чуть. Привет, привет. Мы там построили деревья, блоки.